고린도전서 3장 16절 한 절입니다. 1 Коринфянам 3:16. 우리 같이 한 목소리로 읽도록 하겠습니다. Давайте посмотрим 1 Коринфянам 3:16. 네, 준비됐습니까? 네, нашли. 시작. Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? 것을 알지 못하느냐. 아멘. 네. 네, 오늘 제목은 나는 하나님의 성전이다. Сегодняшняя тема «Я храм Божий». 하나님의 성전, 하나님의 교회. Храм Божий, Божья церковь. 하나님의 자녀 신자의 가치를 말하죠. Значит, Бог сделал меня чадом Божьим. 네, 하나님이 한 영혼을 어떻게 보시는가? Значит, как Бог смотрит на одну душу? 이 한 영혼에 대한 소중함, 이거 하나님의 마음을 알아야 됩니다. Необходимо знать вот драгоценность сердца Божьего, как Он смотрит на одну душу. 다음, 성경에 보면 한 영혼이 천하보다 더 귀하다 그랬거든요. Вот в Библии сказано, что одна душа, она важнее целого мира. 여러분, 이 온 우주를 다 팔아서 돈을 얼마나 받을 수 있을까요? Значит, вот если весь мир продать, то сколько можно денег получить? 그 돈으로 영혼 하나를 살 수가 없다 이 말이에요. Вот даже если получить деньги за весь мир, не получится за них купить одну душу. 그러면 여러분의 영혼 한 영혼이 얼마나 소중한지를 알 수 있죠. Поэтому вам необходимо понимать, насколько вы и насколько ваша душа драгоценны. 다음, 한 영혼이 주님께로 돌아오면 저 천국에는 잔치가 일어난다 했습니다. Вот если одна душа возвращается к Господу, то там на небесах там целый праздник. 그 한 명이 천하보다 소중한 한 명이 주님께로 돌아왔으니까 하나님이 잔치를 베푸는 거예요. То есть вот если одна душа возвращается к Господу, которая была потеряна, то на небе целый как бы фестиваль, целый праздник. 다음, 또 사도행전 20장에 보면 예수님께서 교회죠, 교회. 하나님의 자녀들 아닙니까? 이 사람들을 자기의 피를 주고 샀다 그랬습니다. Вот если посмотреть вот это место из Писания, то сказано, что Иисус, Он купил церковь, купил чадо Божьего своей кровью. 여러분, 예수님의 피가 얼마 주면 살 수 있습니까? Вот сколько стоит вот кровь Иисуса, чтобы за нее что-то купить? 그 피를 가지고 영혼을 값주고 사셨다 했습니다. То есть Он пролил свою кровь, и вот этой кровью Он купил души. 그만큼 소중한 거예요. То есть вот до такой степени душа, она очень драгоценная. 먼저 내 자신을 보면서 가치를 알아야 됩니다. То есть вы на себя посмотрите и поймите вашу ценность. 나는 나를 그렇게 안 보지만 하나님은 너무 소중하게 보는 거예요. Может быть, для себя я не такой драгоценный, но в Божьих глазах я очень драгоценный. 근데 우리는 나 자신을 볼 때도 그렇고 옆에 있는 사람 볼 때도 그렇고 그 가치를 모르죠. Но мы, когда на себя смотрим на ближнего, мы не видим вот эту ценность, драгоценность. 다음, 하나님의 손에 들어온 이 하나님의 자녀들을 누구도 빼앗아 갈 수 없다. И вот какое из чада Божьего, то есть оно войдет в руки Божьи, никто уже из Божьей руки вытащить их не может, забрать не может. 이렇게 소중한 거예요. То есть до такой степени вот драгоценные спасенные 여러분, люди. 교회 안에서 이걸 잘 알아야 됩니다. Вот особенно в церкви необходимо хорошо об этом знать. 우리가 교회 안에서 우리 또 옆 사람에 대한 가치를 모르면 싸우게 돼 있어요. Вот если мы в церкви не будем знать свою ценность ближнего, тогда будем ссориться в церкви. 쓸데없는 싸움입니다. Это ссоры, которые вообще не имеют под собой никакой смысла. 대한민국 남자들은 군대를 가거든요. Вот один, к примеру, там кореец, он пошел в 저도 армию. 21살에 군대 갔다가 2년 2개월 하고 왔습니다. Вот я тоже в течение в возрасте 21 года, я тоже на 2 года я ходил в армию. 근데 여러분, 전쟁 나갈 때는 몸에 차야 되는 게 많아요. И вот если, к примеру, начинается война, тогда вот обмундирования очень много. 근데 거기 보면 이제 총도 있고 또 옆에 보면 이게 표현이 될지 모르겠는데 그
독가스, 가스 할 때 쓰는 마스크도 있고, 그렇죠? 방독면이라 그러죠. 그런 게 있습니다. То есть вот, ну, вот надо иметь и пистолет, и потом еще этот противогаз тоже. 백팩도 메어야 돼요. И потом бронежилет надо одевать. 근데 하다 보면 한 개씩 빠뜨릴 때가 있어요. Но ну, очень много всего надо. 삽도 차고 다닙니다. 삽. И вот даже лопату надо с собой взять тоже. 근데 물통을 안 챙기는 경우가 있어요. 물통. Но вот бутылку тоже надо взять с собой, с водой. 그러면 물통 안 챙기면 물을 못 마시니까 힘들어요. Потому что если не взять с собой бутылку, будет нечего пить, вот тоже тяжело будет воевать. 여러분 전쟁에서 물이 얼마나 소중한 줄 아십니까? То есть вот вы понимаете, насколько во время войны вода, она имеет огромную ценность. 근데 예를 들어서 지금 전쟁 가야 되는데 늘 물통 안 챙기는 친구가 또 안 챙겼어. Но, вот, к примеру, сейчас надо идти на войну, а вот тот солдат, который всегда забывал воду брать, опять с собой не возьмет, что произойдет? 내가 물통을 안 들고 왔는데 물 좀 줘. 옆에 있는 И 사람한테. вот он постоянно будет просить у другого: слушай, дай попить, но у тебя бутылку с собой воды не взял. 그러면 그 옆에 있는 사람은 열받잖아요. И вот тогда, ну, конечно, это будет не нравиться тому, кто рядом, ну, у кого просит. 또 안 가져왔냐 또. И он будет говорить: слушай, ты что, опять не взял, что ли? 내가 물통 챙겨라 그래 말했지 않냐. Я же тебе говорил, вот, не забудь бутылку, возьми бутылку. 니는 안 되겠다. Ну, вот, у тебя вообще не получится быть нормальным солдатом. 지금 전쟁 나가야 되는데 그것 때문에 싸우고 있을 시간이 있습니까? Вот смотрите, когда война идет, вот есть время на то, чтобы ссориться из-за таких вещей. 저 물통 안 챙기는 쟤는 전쟁 나갈 자격이 없어. Значит, вот как ты можешь вообще воевать? Вот сейчас такое время тяжелое. 저 친구는 잘못됐어. Значит, вот ты постоянно делаешь ошибки. 군인이 아니야. Ты вообще не солдат. 이게 우리 수준입니다. Но вот это вообще-то наш уровень. 교회 안에서 똑같아요. И вот в церкви так же само. 저 사람 아니야? У этого человека ничего не получится. 저 사람은 안 돼. Ну да, у него не получится. 저 사람은 하나님 일을 할 자격이 없어. Значит, Бог не будет действовать через того человека. 이게 우리 수준이라니까요. Вот это наш уровень. 빨리 갖다 버려야 돼요. Поэтому вот это надо быстренько отбросить. 하나님이 우리 자녀들을 어떻게 보시는지 보세요. Как Бог смотрит на чад Божьих? 가장 귀하게 보신다 했습니다. Вот как на самых драгоценных смотрит. 여러분 아까 제가 그릇 보여줬잖아요. 그릇. Вот только что я показывал вам как бы сосуд. 다시 한번 올라가 볼래요? 그릇. 네, 저기 비빔밥 해 먹으면 맛있겠죠. Ну вот когда кушаешь бибимпап, да, вот можно использовать эту тарелку. 저기다가 비빔밥을 비벼 먹으면 밥그릇입니다. 맞죠? Но вот если, да, кушать бибимпап, тогда нужна тарелка. 저기다가 쓰레기를 넣으면 쓰레기통이에요. А вот если в какую-то тарелку положить мусор, то это получается уже как бы горшок с мусором, тарелка с мусором. 근데 저기다가 다이아몬드를 이만한 걸 넣으면 다이아몬드 보석함입니다. А вот если в такую вот тарелку положить какой-то бриллиант, драгоценность, это уже становится вот таким сосудом с драгоценностью. 오늘 고린도전서 1장에 보니까 우리 안에 뭐 같다 그랬죠? Вот сегодня мы с вами смотрели 1 Коринфянам, 3 главу, что внутри нас находится? 성령이 있다 그랬잖아요. Дух Святой внутри меня находится. 그래서 우리는 성전입니다. Поэтому мы храм Божий. 그래서 그릇의 가치는 안에 담겨 있는 것에 따라 달라진다. Поэтому драгоценность сосуда зависит от того, что находится в этом сосуде. 우리는 가장 소중한 하나님의 성전이다. Значит, мы самый драгоценный храм Божий. 그래서 여러분은 소중한 사람입니다. Поэтому вы драгоценные люди. 다른 사람이 그렇게 안 봐도 여러분은 그런 사람이에요. Даже если, может быть, другие так не видят вас, но вы являетесь таким человеком драгоценным. 그건 다른 사람들이 잘못된 거예요. Это, ну, как бы, это 그 사람들 ошибка 눈이 других людей, что 잘못됐단 так не 말이에요. видят. 예. Да, то есть они не могут нормально увидеть. 내 자신의 가치를 여러분 깨닫고 아시는 축복 누리시기 바랍니다. Поэтому я благословляю вас, что вы понимали свою ценность. 네, 하나님의 자녀는 그 한 사람이 교회입니다. Вот чадо Божье, вот он один является церковью. 그래서 첫 번째 보면 오늘 교회가 뭔지를 이해해야 돼요. Вот сегодня я буду говорить вам о церкви. 교회는 하나님의 자녀 한 사람, 그게 교회인데 두 번째로 그 사람들이 2명 모인다? 그것도 교회라고 했어요. Значит, церковь первая, вообще сам спасенное чадо Божье является церковью. И второе, когда спасенные чадо Божье вместе собираются, это тоже церковь. 2명, 3명이 모이면 성령께서
나도 그들과 함께 있을 것이다 약속하셨습니다. Вот где двое или трое соберется, тогда Дух Святой он обещает, что я буду там посреди вас. 근데 더 중요한 게 있어요. Но есть еще более важно. 그 하나님의 자녀가 어떤 현장으로 간다? 그럼 거기가 교회입니다 또. Когда чадо Божье идет на какое-то место действия, то место действия тоже становится церковью. 그리고 현장 교회라 그러죠. Поэтому мы говорим, это церковь на месте действия. 여러분 주중에 어디에 계십니까? Вот вы сейчас, где пребываете? 혹시 여러분 일하시면 어느 현장에서 어느 공장에서 일하고 계십니까? Вот, к примеру, наверное, вы, некоторые из вас, работают там на заводе, на каком-то предприятии. 거기에 하나님의 자녀가 있으면 거기가 바로 교회다 그랬어요. Если на том предприятии находится чадо Божье, то предприятие уже является церковью. 하나님의 성령이 함께 하시고 Потому что Дух Святой вместе пребывает, 하나님의 나라가 임하고 потому что Царство Небесное сходит, 흑암이 물러가고 и тьма разрушается. 하나님의 나라잖아요 거기가. То есть туда сходит Царство Небесное. 거기가 교회다 이 말이에요. Поэтому вот то место является церковью. 우리가 왜 주중에 모여서 지교회 하죠? Вот мы почему говорим поместная церковь, вот есть такое выражение. 우리의 현장이 교회이기 때문에 그래요. Потому что наше место действия – это церковь. 그리고 네 번째, И в-четвертых, 그 사람들이 소중하기 때문에 이 모일 수 있는 플랫폼이 소중한 거예요. значит, поскольку эти люди, спасенные, драгоценные, то место, где они собираются, вот эта платформа для встречи, вот это тоже драгоценное. 그래서 빚까지 내서 교회 건물을 준비하는 겁니다. Поэтому вот мы всегда готовим здание церкви. И здание церкви тоже драгоценное очень. 그렇잖아요. 우리 집 살 때도 빚 내잖아요. 집을 살 때도 빚을 Вот мы 내잖아요. тоже, мы когда дом приобретаем, вот дом является драгоценностью. 예. Ценностью. 집을 살 때도 빚을 내는데 당연히 교회를 위해서 빚을 내는 거죠. Вот когда мы покупаем, к примеру, дом, квартиру, мы тратим деньги. Так же самое, чтобы было здание церкви, надо какие-то деньги потратить. 제가 보니까 자기 빚 내서 교회 건축을 위해서 헌금하는 민족들이 몇 개 있어요. И вот я знаю несколько верующих, они, чтобы сделать пожертвование ради строительства церкви, даже взяли долг. Взяли деньги в долг. 제가 다 보지 못했지만 한국 성도들이 자기 빚 내서 교회 건축 헌금한다니까. То есть вот есть верующие, которые взяли деньги в долг, и вот эти деньги они отдали как пожертвование на строительство здания церкви. 그리고 제가 중국 사람들 보니까 중국 사람들도 그래 해요. Но вот я когда смотрю на китайцев, вот и среди китайцев тоже есть такие верующие. 제가 다른 데는 본 게 없기 때문에 그렇더라고요. Но вот я в других странах я не видел такого еще, поэтому не могу сказать. 그럼 앞으로 이제 빚을 내서 헌금하자 그 말이 아닙니다. То есть я не говорю вам о том, что когда надо будет делать пожертвование, давайте возьмем долг и будем давать пожертвования. 소중하단 말이에요. Я 소중. хочу вам сказать, что здание церкви тоже очень драгоценное. 건물이 소중한 게 아니잖아요. Не само здание драгоценное. 이거보다 좋은 건물은 세상에 많잖아요. Потому что вот по сравнению с нашей церковью есть более другие хорошие здания. 누가 모여서 어떤 일을 하는 곳이냐 이게 중요한 겁니다. Очень важно, кто здесь собирается и что здесь делают. Вот это важно. 그렇다면 이 장소는 너무 소중한 곳이에요. Поэтому вот это место, это очень важное, драгоценное. 저 RUTC 건물 너무 소중한 겁니다. И вот это наше здание, RUTC, это тоже очень драгоценное. 그래서 그걸 위해서 기도하잖아요. 우리가. Поэтому вот мы молимся за это. 그게 교회입니다. Вот это церковь. 그리고 마지막 우리가 영원히 바라볼 영원한 천국 저기가 교회입니다. И еще у нас есть вечное Царство Небесное, которое тоже является церковью. 나중에 우리가 천국 가면 영원히 살 건데 거기서 뭐 할까요? Вот мы тоже пойдем в Царство Небесное, будем там вечно жить. Что мы там будем делать? 어떤 사람은 너무 지루할 것 같아요. 지루할 것 같은. Кто-то говорит, наверное, пойдем, там нечего будет делать, будет скучно. 지루할 일이 없습니다. Но там не будет ничего скучного. 우리 영원토록 하나님을 예배하면서 살 거예요, 거기서. То есть в Царстве Небесном мы будем вечно Богу преподносить богослужение. 그걸 지금부터 하는 겁니다, 여기서. Вот мы как бы практикуемся здесь пока на земле, 저게 교회입니다. а потом будем там это делать. 그래서 교회가 뭔지를 여러분 지금부터 제대로 이해하셔야 돼요. Поэтому вам вот в сегодняшний момент необходимо хорошо понять, что такое церковь. 근데 중요한 거는 내 한 사람이 교회다 이 사실입니다. Но важно здесь то, что я, один человек, являюсь церковью. 다음. 그러면 내가 교회인데 어떤 특권을 받았는가? И вот если я являюсь церковью, то какие привилегии я получил? 중요하겠죠? Вот это очень важно. 이거를 여러분이 살면서 누려야 됩니다. Вот вы, живя, вот наслаждайтесь этим. 여러분 하나님의 자녀는 성삼위 하나님이 함께 하십니다. Значит, в жизни чада Божьего триединый Бог пребывает вместе.
우리가 해야 될 일은 뭐죠? А что нам необходимо делать? 하나님이 인간을 왜 창조하셨습니까? Вот почему Бог сотворил человека? 예. 우리와 함께 하시고 우리를 통해 영광 받으시려고. Бог сотворил человека, чтобы быть вместе с ним и чтобы через человека принимать себе славу. 이게 하나님이 우리를 만든 목적이에요. Вот эта цель сотворения Бога, вот, почему Бог нас сотворил. 우리와 함께 하시려고 이 땅에 오신 예수님. И для того, чтобы вместе с нами быть, Иисус пришел на эту землю. 내가 너와 영원히 함께 하리라. Я буду вместе с вами вечно. 세상 끝날까지 함께 할 Я 것이다. буду с вами до скончания этого мира. 땅 끝까지 내가 함께 하리라. Я буду с вами до края земли. 함께 하시는 그 인생을 통해서 하나님이 영광을 받으시는 И 거예요. вот когда мы живем вместе с Богом, таким образом, Бог через нашу жизнь получает себе славу. 우리 안에 계시고 Пребывает вместе, внутри нас. 우리를 인도하시고 Бог нас направляет. 우리가 기도할 때 하나님 И 역사하십니다. когда мы молимся Богу, Бог действует. 그래서 이 성삼위 하나님을 누리는 게 우리가 할 일이에요, 할 일. Поэтому то, что нам необходимо делать в своей жизни веры, это наслаждаться тем, что это триединый Бог вместе с нами. 특별한 일을 해야 되는 게 아닙니다. То есть не надо делать чего-то другого особого. 인간의 본분, 인간이 원래 해야 될 주업, Значит, вот то род деятельности изначальный, который был у человека, 성삼위 하나님을 누리고 영광 돌리는 거. это наслаждаться триединым Богом и воздавать Ему славу. 옛날에 제가 이걸 잘 몰랐거든요. Но вот я раньше этого не знал. 그래서 저는 뭘 열심히 해야 되는 줄 알았어요, 솔직히. Поэтому, вот, честно говоря, вот я раньше так думал, надо что-то делать усердно. 근데 두렵더라고요. Но было страшно мне. 하다가 안 돼 뭐 해야지? Почему? Потому что пытаюсь сделать, а оно не получается. 모든 사람들이 여러분 그렇게 살아가잖아요. Ну вот, наверное, все люди так живут. 내 미래 걱정합니다. Беспокоиться о своем будущем. 근데 이렇게 하다가 안 되면 어떡하지? Вот сейчас я пытаюсь сделать, мне не получается. Как же будет дальше? 근데 그게 하나님 자녀의 인생 아니에요. Но это не жизнь чада Божьего. 그냥 하나님 함께 하는 걸 누리는 거. Наслаждаться тем, что Бог со мной пребывает. 하나님께 영광 돌리는 거. И воздавать Богу славу. 그래서 눈 뜨면 하나님 오늘도 영광을 받아주세요. 나를 통해. 이게 첫 번째 기도입니다. Поэтому самая первая молитва у нас должна быть в течение дня, когда мы открываем глаза. Бог, сегодня через меня прими себе славу. 첫 번째 특권입니다. Это самая первая привилегия. 두 번째, Вторая привилегия. 하늘의 보좌가 나의 것이에요. Престол Божий является моим. 여러분 하나님의 모든 축복은 저 보좌를 통해서 내려옵니다. Значит, все благословения, которые Бог дает нам, они приходят с престола Божьего. 천사를 보내서 심부름하시고요. Значит, Бог оттуда посылает ангелов, они служат нам. 흑암의 세력이 무너지는 거. А также с престола Божьего Бог сокрушает тьму. 그게 보좌의 축복입니다. Вот это благословение престола Божьего. 이걸 누리는 게 우리의 특권이에요. И вот наслаждение этим престолом Божьим – это наша привилегия. 우리의 백그라운드가 보좌라니까요. И наша поддержка – это престол Божий. 안 보이니까 안 믿지. Хоть, ну вот, не видно, поэтому люди не верят. 근데 사실입니다. Но это факт. 그래서 하나님이 우리가 어떤 현장에 가면 천사를 보내시잖아요. И вот куда бы мы ни пошли, Бог на то место отправляет ангелов. 언제 보내주신지 아세요? А знаете, когда Он посылает? 우리가 가기 전에 미리 보냅니다. До того, как мы пошли туда, Он заранее посылает. 그리고 뒤에 천사를 보냅니다. И еще сзади нас. 앞에서 посылает. 뒤에서. Получается, и впереди, и сзади нас отправляет ангелов. 이게 천사의 해야 될 일이라니까요. И вот эта вот работа, которую надо выполнять ангелам. 그 보좌의 축복을 누리는 거예요, 우리가. И вот мы наслаждаемся благословением вот этого престола Божьего. 그리고 흑암을 무너뜨리는 거. И потом сокрушается тьма. 여러분 예수 그리스도 이름으로 명령하면 흑암은 도망가게 돼 있거든요. Значит, если вы повелеваете и молитесь во имя Иисуса Христа, тьма, она убегает. 근데 문제는 또 돌아서 오는 겁니다. Но в чем проблема? Тьма потом опять приходит. 사단의 전문성이 뭐냐면 우리를 속이는 거예요. Значит, в чем такая специальность сатаны? Он нас обманывает. 또 다시 온다니까요. То есть он опять приходит. 그래서 사단을 포기하게 만들어야 됩니다. Поэтому необходимо сделать так, чтобы сатана уже вообще опустил руки, больше к нам не приходил. 저는 속여도 안 속는구나. 이렇게 되면 더 이상 안 하겠죠. То есть если сатана поймет, все, вот этот человек больше не обманывается, тогда уже больше к нему не пойду. Вот, 그게 так подумал. 뭘까요? 그거. Вот это нам необходимо 어떻게 делать. 하면 사단을 그
포기하게 만들 수 있습니까? А как можно сделать так, чтобы сатана уже опустил руки, больше нас не атаковал? 우리 집사님이 그랬던 그림 띄우고 싶은데 오늘 준비 안 됐네. 어떻게 하면 사단 무릎 꿇게 И вот 만듭니까? наша диакониса, она тоже сегодня спросила, а как сатану на колени поставить? 물통 들고 왔냐 안 들고 왔냐 이거 하고 있으면 바로 사단이 또 돌아옵니다. Значит, достаточно иметь вот Евангелие, тогда сатана он сразу будет убегать. 자꾸 물통 가지고 싸우지 마세요. Поэтому, вот как я сказал про бутылку, вот не воюйте, не ссорьтесь из-за ненужного. 그냥 물 주면 사단이 안 옵니다. Вот если вот этому человеку, который хочет пить, просто дать попить, все, Ну, сатана не конечно, сможет ну. действовать. 물 반만 마시지 뭐. Ну, на, попей. Вот так вот просто сказать. 그럼 사단 안 옵니다. Тогда сатана он не будет приходить. 물통을 들고 왔냐 안 들고 왔냐 이때 사단이 오는 거예요. А ты взял опять бутылку, ты не взял бутылку. Вот если так думать, да, сатана начинает действовать. 그렇죠? 언젠가는 물통 들고 올 거 아닙니까? 그죠? Ну, вот сколько ты 맞잖아요. еще не будешь брать эту бутылку? Вот если так 지금 говорить. 제가 하는 말을 잘 이해해야 됩니다, Ну, 여러분. вот понимаете, о чем я говорю, да? То есть не давать места. 세 번째 특권, И третья привилегия 전도와 선교입니다. – это проповедование и миссионерство. 오늘 여러분이 눈 떠서 이 자리에 앉아 있는 이유, Причина, почему вы сегодня открыли глаза и сидите на этом месте. 내일도 여러분이 하나님이 눈을 뜨게 하실 이유, И почему завтра Бог сделал так, что вы откроете глаза 전도와 선교. ради проповедования и миссионерства. 이게 아니면 눈 뜰 필요 없다. Если этого не будете делать, тогда Богу нет причины открывать вам глаза. 그냥 조용히 하늘나라로 가는 게 좋다. То есть тогда лучше просто спокойненько пойти в Царство Небесное. 여러분이 세계복음을 하려면 하나님이 만남을 주셔야 되잖아요. Вот смотрите, для того, чтобы получилась всемирная евангелизация, Бог должен вам дать встречи. 세상에도 보면요. 사상을 가진 사람한테는 사람이 붙습니다. Вот, к примеру, если мир посмотреть, вот если есть какой-то человек, у него есть какая-то идеология, какая-то философия, тогда Бог к нему, тогда он встречается с кем-то как бы 그 подобное. 여러분 보면 영화 같은 데 보면 전쟁 영웅들 있잖아요. 영웅들. Вот, ну, вот если посмотреть тоже фильмы про войну, то там есть всегда герои. 제가 어떤 영화를 보니까 자기 나라를 독립시키려고 그렇죠? 자유라는 그 사상을 가지고 수많은 군대를 이끌더라고요. Вот я тоже видел один фильм. Получается, один человек, он хотел как бы произвести как бы движение за независимость, и у него была вот эта идеология, и он собрал очень много людей. 그 죽기 전에 이제 사형 잡혀가지고 사형 당하는데 그 살려달라고 한 번만 얘기해라. 그러면 그 아프지 않게 죽여줄게 하더라고요. И вот он, ну ему дали последнее слово, говорит, скажи последнее слово перед смертью, он говорит, ну хочу умереть, чтобы не было больно. 살려달라고 얘기 안 하면 고통스럽게 죽일 거니까 살려달라고 얘기해라. И вот те, кто мучили его, они говорят, если не попросишь как бы милость, тогда мы тебя, будем мучить тебя до смерти. 그러니까 그 자비, mercy 그거 한 단어만 얘기해라 얘기하더라고요. Говорят, вот так вот, только одно слово скажи, попроси как бы милость, и мы тебе, как бы сделаем, чтобы ты умер не так больно. 이 사람이 끝에 그 얘기를 안 해요. 끝까지. Но вот этот герой, он не просил о милости. 그러면서 마지막으로 한마디를 외치더라고요. И вот последний он как бы одно слово крикнул. freedom 하면서 자유 하면서 외치다가 죽어 버리더라고요. Да, он крикнул «Свобода!» и вот умер. 그 이후에 이 사람 죽고 나서 그 다음 사람이 이어서 그 나라가 독립됐습니다. И 결국. после смерти вот этого героя поднялось целое движение за независимость в той стране. 여러분 이 사상도요. То есть вот это все как бы идеология. 한 사람의 사상도 하나 그 사람들이 모인다니까요. Если у одного человека есть какая-то идеология, то к нему вот подобные люди, они как бы приходят. 여러분한테 어떤 메시지가 있습니까? А вот какое послание у вас есть? 여러분 안에 사람들이 그래 그게 맞다라고 여러분에게 올 어떤 메시지가 있느냐고요. Вот для того, чтобы люди послушали вас и сказали, о, точно, вот это мне подходит, и к вам пришли. Какое у вас должно быть послание? 여러분 안에 그런 확실한 복음이 있습니까? Внутри у вас есть точное Евангелие? 그때 여러분을 만나서 복음 듣고 변화되는 거예요. Если у вас будет точное Евангелие, люди, встретившись с вами, они поменяются. 우리가 공부해가지고 열심히 연습해가지고 한다고 붙는 게 아닙니다. Значит, если мы будем усердно учиться, пытаться что-то делать, там проповедовать, не получится. 이거 외에는 안 된다는 오직이 있어야 돼요. Почему не получается проповедовать? Потому что нет только.
그러면 하나님 사람 붙여주게 돼 있습니다. А если есть столько, тогда Бог, Он начнет прикреплять людей, 하나님의 나라를 누리고 наслаждаясь Царством Небесным, 하나님의 나라를 세우고 вот, утверждая Царство Небесное на земле, 하나님의 나라로 가는 и потом идем в Царство Небесное. 그게 우리 인생 아닙니까? Вот это наша жизнь с вами. 여러분 거기에 대한 오직이 있어야 돼. И 오직. вот у вас должно быть относительно этого только. 내가 이거 아니면 그냥 죽겠다. То есть, если у меня не будет вот этого, как бы Евангелия, тогда я просто, я умру. Вот 그게 такое должно 여러분의 быть. 특권입니다. Вот это ваша привилегия. 말씀 맺겠습니다. Я подытожу слово. 이 영적인 축복을 누리는 기도를 도전하세요. Бросьте вызов, чтобы теперь наслаждаться молитвой, благодаря которой будете получать те благословения, которые я сказал выше. 우리가 회복해야 될 5가지 힘이 있습니다. Значит, у нас есть 5 сил, которые нам необходимо восстановить. 우리가 24시 하는 것 중에 2가지가 심장 뛰는 거하고 호흡하는 거예요. Значит, есть 2 вещи в течение 24 часов, которые очень важны. Это дыхание и 근데 биение сердца. 둘 중에 조절할 수 있는 게 호흡입니다. И вот если вот что мы можем управлять, вот, то, конечно же, это дыхание. 호흡을 가지고 거기에다 기도를 붙이는 거예요. И вот мы дышим, но к дыханию прикрепляем молитву, с молитвой дышим. 우리 외국분들 이거 한번 도전해 보세요. 이번 주에. Вот особенно наши иностранцы в течение недели, вот, бросьте вызов. 우리 인생 이대로 이렇게 계속 살면 안 되잖아요. Значит, не просто, нельзя просто проживать жизнь. 5가지를 하는데 숨을 들이쉬면서 포인트는 천천히 들이쉬면서 하나님 나에게 영적 힘을 달라. Вот здесь какой ключ? Когда вот вы вдыхаете, первое, надо вдыхать спокойно. И при вдохе надо молиться: Бог, дай мне духовную силу. 그리고 천천히 숨을 내쉬면서 이 영적 힘이 필요한 사람에게 그 영적 힘을 보내세요. А также, когда вы выдыхаете, необходимо молиться: Бог, вот эту духовную силу также отправь какому-то человеку, за которого вы молитесь. 여러분 귀신 들린 사람들도 귀신을 보내거든요. Вот люди, которые обладаемы злым духом, они от себя духов отправляют другим людям. 여러분 witchcraft 알죠? witchcraft 주술. Вот, к примеру, 그죠? есть вот эти вот там гадалки. 그게 결국 귀신 보내는 거예요. Вот они тоже, они отправляют бесов. 그 우리는 그것보다 주술보다는 수준이 높아야 되잖아요. А у нас с вами должен быть уровень выше духовный, чем вот этих гадалок. 하나님의 성령께서 저 사람에게 영적 힘을 달라고 기도하는 겁니다. Нам необходимо молиться: Дух Святой, дай духовную силу тому человеку. Вот так вот. 그래서 예를 들면 하나님 나에게 영적인 힘을 달라고 들이쉬면서 기도하고 내쉬면서 하나님 이 영적 힘이 우발도에게 임하게 하옵소서 К 기도하는. примеру, мы вдыхаем и молимся: Бог, наполни меня духовной силой. И на выдохе мы молимся: Бог, наполни Духом Святым Увальдо. 여러분이 정말 기도할 사람을 놓고 그렇게 해보세요. То есть вы, думая о каком-то человеке, попробуйте так помолиться за него. 그리고 여러분이 정말 기도하고 있는 현장에 기도해 보세요. И вот особенно на том месте, где вы находитесь, вот молитесь за людей, которые там 근데 находятся. 1번은 납니다. 1번은 Вот это номер 1. 나에게 영적 힘. Номер 1, сначала: Бог, дай мне духовную силу. 저 현장에 영적인 힘을. И потом дай духовную силу людям на месте действия. 하나님 나에게 지력을 주세요. Бог, дай мне, пожалуйста, интеллектуальную силу. 우발도에게 세계복음할 지력을 И 주세요. дай, пожалуйста, Увальдо 내쉬면서. интеллектуальную силу для всемирной евангелизации, когда выдыхаете. 그래서 들이쉬면서 나와 내쉬면서 어떠한 사람을 위해서 기도하면 То 됩니다. есть, когда вдыхаем, для себя просим, а когда на выдохе за другого человека просим. 영력과 지력과 체력과 경제력과 인력. Духовная сила, интеллектуальная, физическая, финансовая и сила человеческая. 마지막 인력은 뭐냐? 다른 건 알겠죠? Вот что такое человеческая сила? 우리가 세계복음할 경제도 있어야 되고 세계복음할 체력도 있어야 되는데 인력은 뭐냐? 인력. Значит, для всемирной евангелизации нам нужна финансовая сила и интеллектуальная сила. А что такое человеческая сила? 만남의 축복입니다. Это благословение встреч. 하나님 나에게 이 일을 할 수 있도록 사람 보내주세요. Бог, для того, чтобы я мог совершить всемирную евангелизацию, дай мне встречу с людьми. 저는 이 응답을 너무 많이 받았어요. Вот я очень много получил вот такого ответа именно. 처음에 저는 없었거든요. Вот вначале у меня не было вот этого 같이 благословения. 할 사람이 없었거든요. 같이 할 수 있는 사람이. То есть не было людей, с которыми я мог вместе вести служение. 근데 한 명씩 하나님이 만남을 주셨거든요. Но потихоньку
одного за одним Бог начал ко мне прикреплять людей. 지금도 하나님이 이 세계복음화 다민족 운동 할 수 있는 사람들 보내주고 И 계십니다. сейчас Бог тоже отправляет ко мне людей, с которыми я вместе могу совершать всемирную евангелизацию. 그 여러분은 저의 응답이에요. И вот вы лично являетесь моим ответом. 그리고 여러분 서로가 서로에게 응답입니다. Поэтому вы тоже 그죠? друг для друга вы являетесь ответом. 이 5가지 힘을 놓고 기도하는 거. Вот молитесь за вот эти 5 сил. 꼭 도전하시기 바랍니다. Обязательно бросьте вызов. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 은혜를 감사합니다. Бог, благодарим Тебя за благодать. 나를 성전 삼으시고 세계복음화에 사용하심 감사합니다. Спасибо за то, что Ты сделал меня храмом и Божьим, и используешь меня ради всемирной евангелизации. 하나님 자녀의 특권을 찾아 누리게 하옵소서. Помоги мне наслаждаться привилегиями чада Божьего. 내 안에 5가지 힘을 회복하는 한 주간 되게 하옵소서. И благослови, чтобы на этой неделе внутри меня восстановились 5 сил. 주님께 예물 드립니다. Бог, мы преподносим Тебе наше пожертвование. 237 나라 살리고 5천 종족까지 파고드는 일에 쓰임 받는 경제가 되게 하시고 Пожалуйста, пусть это станут финансами, которые будут спасать всемирную евангелизацию и даже спасут 5000 племен. 이 일에 심부름할 수 있도록 빛의 경제를 허락하여 주시옵소서. Пожалуйста, дай нам финансы света, чтобы мы могли быть использованы ради всемирной евангелизации. 주 예수 그리스도의 크신 은혜와 И теперь великая благодать Господа Иисуса Христа, 하나님의 영원하신 사랑과 вечная любовь Бога Отца, 성령의 역사하심이 действие Духа Святого 내 안에 계신 성령의 역사를 누리며 세계복음화에 쓰임받기 원하는 이 자리에 앉은 모든 하나님의 사람들 머리 위에 над всем народом Божьим, которые сами наслаждаются благословением 5 силами и которые совершают всемирную евангелизацию. 지금부터 영원토록 항상 함께 있을지어다. Да пребудут сейчас и во веки. 아멘. Аминь.